Дарья, сегодня очень много было в стартовом составе футболистов ротации, скажем так, и центр защиты был не такой, как всегда. Это было, так мистер хотел дать отдохнуть основным футболистам, или это все было по плану? Сегодня играли все футболисты шахтеры, поэтому тут не вижу ничего страшного. Именно поздравляю команду Днепра, поэтому что играли здорово. Шахтеры провели одну из худших игр за последние лет, поэтому ничего не станет, только поздравить команду Днепра. Мы должны задуматься, поэтому это даже не рядом тот шахтер, который нашему клубу, болельщикам и президенту нужен. Вы помните, когда последний раз в чемпионате Украины шахтер 4 гола пропускал? Не помню. Но сегодня просто какие причины? Никто не может понять, почему не так шахтер? Надо сделать вывод, надо сделать анализ, поэтому... Это что-то сейчас сказать, даже стыдно прийти перед камерой что-то сказать, но она сделала серьезные, хорошие выводы, поэтому сегодня Шахтер играл катастрофа. Просто в Еврокубках команда очень сильно выгладила, и готовая была, и футболисты все. Как это случайно сегодня, или вы чувствовали, что может быть такое? Не случайно, потому что мы всегда с Днепром играем тяжело. Я не помню, когда мы последний раз обыграли, кроме Кубка, год назад 1-0. Мы здесь никогда легко не играли, и Днепр всегда с нами хорошо играет, и...